У татар есть традиция собираться для совершения коллективной молитвы, дуа, в которой они обращаются ко Всевышнему с просьбами о ниспослании блага, милости. Это называется ош. Дословный перевод слова ош – суп. Когда я был ребенком, старшие говорили: мы идем на ош. Я недоумевал: как можно идти на суп? Или ош уздравес. Проводим ош. Как можно суп проводить? Позже понял, под ош подразумевается не только еда, а сам обряд. Люди читают дуа, а затем угощаются. По традиции у нас на ош всегда варят суп с лапшой. На второе подают картошку с мясом. Любопытно, никто не говорит: идем на картошку или на чай. Чайщик, попьем чай, у татар означает не просто пить чай, а сядем за стол, устроим трапезу. Идти на ош – это не просто поесть суп, это событие, ритуал. Вот вам вопрос: а можно ли провести ош, приготовив, скажем, шашлык? Думаю, религиозного запрета на это нет. Но у нас есть понятие греф-хадет – обычай. А по обычаю ош неразрывно связан именно с супом с лапшой. Считается, что во время оша добрые пожелания исполняются. На ош спускаются ангелы и слушают, о чем говорят люди. Если начинают сплетничать и пересуживать, ангелы уходят с разочарованием. А если звучат добрые слова, то они остаются, и желания исполняются. Ош бывает однополым, для женщин и мужчин отдельно, и они чередуются. Считается, что мужской ош проводить легче, потому что они быстро уходят. Женский веселее. Они сидят дольше, и даже когда уходят все, остается близкий круг, ища. А когда близкий круг уходит, остаются только свои и пьют чай. Шутя ее называют котолдахчае. Чай спасавшихся. На ош приходят в национальной одежде. Женщины в платке, мужчины в тюбетейке. Отказаться от приглашения на ош нельзя. Это благое дело. Даже если есть уважительные причины. Можно, если только очень уважительные. Еще одна причина, почему нельзя отказаться от оша. Там бывает губадия. Богатый и сложный пирог, где есть все. Тесто, рис, татарский сладкий корт, изюм. Приготовить ее задача непростая. Моя мама как-то слушала, как племянник рассказывал о музыкальной аранжировке и сказала: «Значит, это как печь губадью, всего понемногу, все вместе и кропотливо». Есть у губадьи одна особенность. Когда ее ешь, она рассыпается. Даже есть шутка. Татарин спрашивает у губадьи: «Ну почему ты все время осыпаешься?» Так вот, устраивайте аши, ходите на аши, произносите добрые слова и пожелания. Губадьи осыпаться можно, татарам нельзя. В этом есть сила и красота нашей традиции.